Мне кажется, в лозовой выдающихся намного больше, чем три. Ну, то есть, это невозможно назвать. Повторюсь и с удовольствием уже в какой раз, для меня это моя мама. Она столько воспитала людей. Вы знаете, я столько слышала в своей жизни слова, адресованные ей о том, что вы заменили мне маму, вы были для меня другом. Приходят выпускники, которые закончили... По 20 лет назад звонят, пишут, приезжают с других стран, городов. Если они попадают в Лозовую, мол, это у нас есть только в Фейсбуке, она у нас не очень интернеточная, но ну, уже лучше намного. Вот. Но многие спрашивают у меня, там, когда она на работе, заходит уже там со своими детьми, приводят уже своих детей, уже выпустилось поколение, выпускника, сын закончил вот в этом два сына. Второе поколение уже выпустили, получается. Даже мне, вот, как дочери, многие говорят, там, я встречаю людей там, в разных там, местах и по работе. И все, маме привет, маме привет. Ну, то есть это дорогого стоит. И для города она сделала немало. Прославила Лозовую, знали и знают. Боятся, когда мы едем на фестиваль. Ну, это, ну, мы всегда были сильным коллективом, и это благодаря ей. Остальных я не хочу называть, ну как, потому что даже для меня их больше, чем от осталось два. Скорее всего, что я боюсь кого-то упустить, потому что по большому счету, вот каждый человек, который живет и что-либо делает для этого города, он уже достоин быть заслуженным гражданином Лозовой. Ну, дворник, он тоже молодец. Но к моей обуви не прилипают листья, потому что он умничка, 6 утра метет эту улицу. Все профессии нужны, все профессии важны, и все люди аналогичны.